Господа, это стиральная машинка Аска, модель 48.6. Есть возможность заглянуть внутрь, как она устроена. Смотрите, бак нержавейка, крестовина чугун, вот это чугунная крестовина. 4 амортизатора, то есть она стоит на металлической платформе, на стальной, на 4 амортизаторах. Движок, и это транспортировочные болты. Вот здесь их 3 штуки. А так в целом выглядит стиральная машинка Аска внутри.